У Бресте протягивается конкурс эскизных проектов нового уязного знака. Уже представленные пропановы оценила наш корреспондент Катерина Страха. Конкурс на распространение эскизного проекта уязного знака у город над Бугом с боку заходника об у Бресте стартовал с 2013 -го. По 200 выники плановали у Соковику 2014 -го. В данный момент поступило уже 4 предложения, но также от будущих участников этого конкурса также поступили просьбы о продлении сроков, потому что немножко люди не успевают. Поэтому руководством города было принято решение о продлении до срока проведения конкурса до 1 апреля есть условия, которые должны быть соблюдены. То есть на въездном знаке должны государственные символы, то есть герб, название области, название страны, Республика Беларусь. Транспортное кольцо на трассе заходного обхода Бреста. Миновито на это место до дня города установят уязвной знак. А покуль проектные организации, творчие мастерни, предприемства, установы жухары города над Бухом пропонуют свои конкурсные решения будучи визитной картки областного центра. Шагу будет выраблен знак и как будет выглядеть, покуль не ведома. Али уже имеют свои меркования на гэты конт. Яркие цвета, чтобы был зеленый, красный, естественно, отличался, чтобы он чем-то бросался в лицо. Этот знак должен быть обязательно массивным и обязательно должен ослетворять Брестскую крепость. Это однозначно. Потому что город Герой Брест, Брестская крепость это символ. Может, какие колоски должны быть, что-то такое, но ну, тоже, чтобы красиво было, чтобы... Выдзялялась прямо відна было. Лепшы эскіз выберы кампетэнтнай журы. У яго складу войдуць архітэктары кіраўнікі творчых майстэрняў і кіраўніцтва брэста. Пераможца конкурсу, які стане вядомы восьмага красавіка, зможа распрацаваць будаўнічы праектуізнога знака і атрымае аўтарскія правы на яго. Кацярына страха Юры плінда абласныя навіны рэст.